Всем привет, на связи сервис Инструмент. Сегодня на ремонте штиль 180 прибыл с такой проблемкой. Двигатель работает, а цепь не крутится. Данная проблема нам известна, будем менять ведущую звездочку. Снимаем крышку шины, убираем шину, снимаем стопорное кольцо и изымаем звездочку. Что мы видим? Износ звездочки. И будем устанавливать новую. Собираем в обратном порядке, не забываем смазать игольчатый подшипник. Перед тем, как установить новую звездочку, не забываем про паз, который должен попасть на привод масляного насоса. Все собираем в обратном порядке, устанавливаем стопорное кольцо, далее устанавливаем шину, также крышку шины и закручиваем две гаечки. Наша бензопила готова, у нас теперь все крутится, все вертится, ничего не буксует. Не забываем подписаться на мой канал.